А не пора ли нам подкрепиться? По-моему, пора. Ну все, придется мыться целиком. А где у нас тут жук хитрожопый? А вот у нас жук хитрожопый. Хватит меня снимать, я хочу спать. Хватит меня снимать, я хочу спать. Не в пирогах счастье. Ты что, с ума сошел? А в чем же еще?